Всім привіт, ви дивитесь «Weekend Express», в ефірі. Рубрика Мікрофон. Останнім часом у кривому розі значно активізувався рух акторів комічного жанру. І вже, окрім класичного камеді клабу та хавену, ми можемо побачити ха ха проекти власного виробництва. На перформансі одного з них ми і побували у суші барі. Япі. Наш вихід, нам все, як в кліпі «Гайтани». Значит, нам нужен шоколад. Шоколад. Шоколад вот он есть у нас. Шоколадочка. А, нам нужна музыка гайтаны. Сейчас она будет. Играть. Музыка гайтаны. И, собственно, нужна сама гайтана. Так как гайтана у нас нет, черномазычки. Что же там у нас черти, мы и запытаем о вас? Чины обидно вам, властно на житло? Ну, не очень пока необходимо, как бы, может быть со временем, как бы. Пела группа чи жилье необходимо даже собаке, кошке, ну и конечно же человеку. Собственное жилье, э, в принципе, каждому человеку нужно. Вот так вот. Дуже важливо. Очень, потому что семейную жизнь строить нужно, конечно, в собственной квартире и, конечно, с любимым человеком. Поэтому очень актуальный вопрос. А, если честно, да, очень даже важно. Как бы собственное жилье, это, можно сказать, уже какая-то самостоятельная свобода и независимость. Ну, хорошо, когда приходишь в свой собственный дом, когда там евроремонт. Чья объективная цена на житло у Крывоморозе? Конечно, очень справедливый. У нас отличный город. Я считаю, еще дороже должны быть цены. Даже не знаю. Я в принципе думаю, да. Я могу сказать больше, объективнее больше, чем. Потому что то есть в Укра... из всей Украины в городе Рог Криворог из самых больших мегаполисов это самое-самое дешевое жилье, наверное, то есть поездив, поездив по городам, уже понимаешь, что да, в Кривом Роге самое дешевое жилье. Не, несправедливое, очень завищенное, потому что, ну я сейчас приехала из Западной Украины, там такие же цены, как у нас, Моршин, Трускавец и так далее, там, там природа, а тут а тут трубы. Ну, во-первых, я как человек с экономическим образованием могу сказать, что это все отталкивается из того, что из мировых цен. А объективно или нет, ну, наверное, не мне решать. Мне кажется, искусственно. Искусственная стоимость, 100%. Не может моя хрущевка, которая быть вот там вот где-то за... Где тут? За мопром стоит 120 тысяч долларов. Можно сказать и да, можно сказать и нет, смотря с чем сравнивать. Быдла. Ну, если в соотношении как бы местных зарплат и доходов людей, то в принципе можно сказать не совсем объективные. А если в сравнении с другими городами, там где уровень жизни повыше, то как бы в принципе да. Очень хорошая, объективная. Отримали, або плануют отримати власне помешкання. Ой, честно вообще даже не заморачиваюсь по этому поводу. Ну, я думаю, когда оно будет необходимо, оно как-нибудь само просто придет. Просто купить. Все, тут без вариантов, просто-напросто взять и купить его. Я считаю, что лучше всего, конечно, предплаты жилье по наследству, то, что я и сделал. Я отримывала еще в Российском Союзе, властное житло, а сейчас мне очень... Дуже... Ну, Дуже жалко людей, цю молодь, яка не може, я не знаю, як її отримати. У мене син дорослий. Він зараз живе в Києві і навчається. І як він отримає його тут, не бачу, після, ну, як же, ж, ну, за предками. Ну, як по-другому, По-другому Ну, В наше час є, в принципі, тільки один варіант, це кредит. Тому що ну, я вважаю, як би. Молодежи очень трудно именно заработать себе на квартиру. Ну, я думаю, конечно, без молодежных кредитов не обойтись. Но никак не обойтись, потому что уровень, уровень заработной платы наших людей в нашем городе и, и мировых, опять же, в цен не позволяет себе купить сразу всю квартиру. Поэтому... Планирую, конечно, через кредит. Правда, без, без шуток. Скоро будем покупать с моим любимым житло на соцгороде. Улица Олиникова, дом 20. А просто зараз купить молодой молодому подружью житло? Чи просто це? Не, не просто. Без помощи родителей <плодисмент> или если, ну, тяжело. несколько комментариев до темы программы у рубрицы «Микрофон». Триваю Weekend Экспресс» и нам самый час повертатись до студии.